Всем привет, господа! Посмотрите на наши московские тучи. Разве они как люди? Да они как жабы. Мокрые, мерзкие и противные. Пора переделывать текст. Пусть наши песни будут правдивыми, как и репортажи наши в городе. Посмотрите их и порадуйтесь. Поехали! Вы храпите? Нет. А вам хотелось бы? Иногда бывает. Нет, Не храпите, да? нет. А вообще не знаю. Не должно быть. По статистике на 5 нехрапящих человек приходится 1 храпящий. Что такое храп и как с ним бороться, мы сейчас узнаем у специалиста в этой области Романа Вячеславовича Бузунова. Большинство людей не слышат своего храпа. Еще Марк Твен говорил, странно, что, так сказать, человек не слышит собственного храпа. Здесь ведь храп появляется тогда, когда человек засыпает, когда мозг засыпает и перестает воспринимать окружающую информацию. Как только мозг просыпается, соответственно, храп исчезает. И парадокс действительно заключается в том, что человек может говорить, что партнеру, что ты всю ночь храпел, а тот в свою очередь говорит, нет, я не храпел, это ты храпел. Как ваши домашние реагируют на ваш храп? Ну, ужасно, наверное, я не знаю. То есть не будет ничего, не пинают вас? Ну, бывает так ножку так толкнут, как бы. И все, да? Ну да. Когда как, но в основном ужасно. Что делают? Бьют и будет. Если не очень храпеть, то нормально. Если человек храпит даже очень громко, но постоянно, то есть непрерывно, то это может быть не проблема, то есть это может быть не осложненный храп. А вот если у человека всхрапывает, потом затихает и возникает фактически остановка дыхания во сне, то есть такой прерывистый храп, вот это может быть симптомом болезни остановок дыхания во сне. Как вы боретесь с храпом? Никак. Как-нибудь вообще пробовали, нет? А что тут пробовать, когда без толку? Переворачиваюсь на другой бок в основном. Бесполезно. Нужно просто смириться, наверное, и все привыкнуть. Если есть явные анатомические дефекты на уровне носа, глотки, то их нужно хирургически удалять. Но если таковых нет, а у человека тяжелая форма, то применяются уже такие достаточно серьезные методы лечения, применяется фактически вспомогательная вентиляция, когда используется специальный аппарат, вот он такой, к нему подсоединяется Пылесос. трубка. Ну да, компрессор, только он дует наружу воздух. Соответственно, подсоединяется трубка, и эта маска одевается человеку на нос. Давайте попробуем примерить. Так, сейчас мы на вас ее оденем. Интервью продолжится в маске. Мама. Ничего. Так, сейчас мы наладим ее. Слушайте, бедные храпящие, в таких тяжелых условиях им приходится жить, спать и вообще существовать. А вид, наверное, со стороны просто Да, и вот здесь еще потрясающий. и трубочка такая. Вот так. Вообще, наверное, все слоны мне обзавидуются по длине хобота. Вот как с этим можно спать? Опять же, все зависит от степени тяжести. Если на здорового человека, на вас, да, одеть этот аппарат и сказать «спите в нем», еще будет дуть поток воздуха, вы скажете, а я и без этого, вообще-то говоря, хорошо сплю. Но если у человека 400, 500, 600 остановок дыхания за ночь, и человек несколько часов за ночь не дышит, и вот с той всей симптоматикой, о которой я говорил, тяжелой сонливостью, разбитостью, гипертонией, импотенцией у мужчин, учащенным ночным мочеиспусканием, когда человек 5-6 раз за ночь встает в туалет, человек с этим спит гораздо лучше. То есть из 2 зол это оказывается гораздо меньшим злом по сравнению с тем, что он имеет исходно. И что еще можно посоветовать? Дело в том, что, как правило, существенно храп утяжеляется в положении на спине. И здесь применяется такой достаточно банальный, но очень эффективный метод, когда в ночнушку или какую-нибудь футболку сзади между лопаток пришивается карманчик, и туда кладется теннисный мячик. Соответственно, переворот человека на спину его будет, он опять переворачивается на бок. Вместо того, что там толчок соседа, да, или какой-нибудь летящий тапок. Вот, соответственно, просто человек сам проснется и перевернется опять на бок, и, возможно, перестанет храпеть. То есть в легких формах ведь храп только на спине бывает. Соответственно, соблюдение положения, так сказать, тела в положении на боку храп устранит. Храп храпу рознь, но если вам, храпящим, уже ничего не помогает, то помогите хотя бы вы окружающим и подарите рядом спящему соседу обыкновенные беруши. Тогда он уже ничего не услышит. А? Кого позвать? Светлана Соловых, Дмитрий Фроловцев. Наши в городе.